И всем привет, дорогие друзья, с вами Денчик Про, и это обзор механизма и построения его. В общем, механизм называется этот камин. Ставим вот так два поршня. Вот так делаем. Потом берем любой камень, что вы хотите, лишь бы не шерсть или что-то еще, чтобы не сгорело. Сюда ставим адский камень. Так. Сюда. Железные прутья. На ваше усмотрение, если вы хотите. Что не понадобится. Ставим сюда. Так, делаем так, так. Тут тоже блоками закроем. Это как бы без этого, без redstone факела работает. Там в нем же лобна нет. Раз. Там два. Так, вот это надо сломать. Все работает. Прикольно, если еще будет супер. Ну и всем пока, с вами был Денчик Про. Пока.